Почему они не хотят играть со мной? Я тоже хочу играть в догонялки, салки. О, я вас! Здравствуйте, ребята. Волчонок, что случилось? Почему ты плачешь? Со мной никто не хочет играть. Ну не плачь, Волк. А хочешь, я расскажу тебе сказку? Какую? Сказка называется «Как волчонок стал добрым». Да, хочу. А вы готовы, ребята? Тогда начнем. Все зверята в лесу жили дружно. Играли вместе, ходили в гости друг к другу и не ссорились. Но лишь до тех пор, пока в лесу однажды не появился волчонок. Пришел он на полянку и давай малышей обижать, толкать, обзываться, отбирать игрушки. «Разве так можно делать?» — обиделись зверята. «Ты плохой волчонок, уходи!» Только Белочка волчонка пожалела. «Зачем вы его обижаете и выгоняете? Может быть, он не такой плохой совсем? Может, он просто дружить не умеет? Никто его не учил, не обнимал, не жалел». «Никто!» — вдруг начал всхлипывать волчонок. «Я совсем один в глухой чаще жил. Никто со мной не играл, никто меня не учил, не обижал, не обнимал, не жалел». «Я тебя обниму», — сказала Белочка. «Представь, что у тебя теперь много друзей. Ты даришь им свое тепло, и они тебе в ответ дарят тоже тепло. Ты их угощаешь, и они тебя угощают. Ты говоришь им добрые слова, и они тебе говорят добрые слова». И волчонку так захотелось угощений, друзей и объятий, что он стал добрым. Ого, какая хорошая сказка. Понравилось, да? Да. Скажи, Волк, пожалуйста, а что хорошего ты можешь дать своим друзьям? Да. Ну, я бы мог поделиться с друзьями там своими сладостями или вкусняшками. Это хорошо. А скажи, пожалуйста, какие хорошие занятия или интересные игры ты можешь предложить своим друзьям? Ну, например, поиграть в догонялки или в салочки. Ну хорошо. А теперь давай будем прощаться с нашими друзьями. Скажем им пока-пока, спокойной ночи. Пока-пока, спокойной ночи, ребята. Всего доброго, дорогие друзья. La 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 la